Это полный пиздец, извиняюсь за мат. Может быть, это только так в Беларуси, но факт в том, что пришел аванс на карту 280 рублей, грубо говоря. Туда-сюда оплата сотовой связи, там по мелочи что-то, оплата еще чего-то. На карту захожу, спустя час как пришли они, а у меня уже 50 рублей. И живи как хочешь до 13 числа, до зарплаты. Весело?